Кенгуру рожает детеныша размером с вишневую косточку, всего 2 сантиметра и меньше грамма весом. Но этот крошечный марсианин уже знает, что делать. Он вслепую карабкается по шерсти мамы прямо в сумку. Там он проведет полгода, питаясь молоком, состав которого меняется вместе с его ростом. А если наступает засуха, мама включает режим паузы. Она буквально замораживает развитие следующего эмбриона, пока не пойдет дождь. Потому что в пустыне материнская любовь. Это не только забота, но и идеальное планирование.